Итак, ребят, всем привет. Обход по квартире. И закончил малярные работы. Наконец-то сдали. Серо-коричневый, наверное, все-таки цвет. Ясень. Дерево, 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 дерево. Вот эти двери. Хоп, где тут фокус? Так, это все обклеивалось, красилось. Здесь еще потолок будет обшиваться. Это отопление. Щитовая. Делал заказчик. Это тоже делал заказчик. Тут тоже такие двери. Одна стоит. Остальные не ставили. Попросили заказчика пока не ставить, чтобы инструмент вывести. Дальше. Детская. Детская. Здесь цвет бежевый. Тут зелено-голубоватый какой-то такой цвет. Потолок. Потолок здесь был изначально, знаете, какой, я вам сейчас покажу. Вот такой, да? То есть вот эти вот, только без этого гипсокартона. Там был утеплитель и вот эти вот стропилины. Значит, здесь вот эти вот стропила, они шли вот так. Между ними, короче, вываривали каркас через резиновые демпферы. И закрывали потолком ГВЛ. Так, здесь ванна. Ванна. Видите, послание заказчика. Не наступай на затирку, ей всего 10 часов. Не будем. Плитка. Ребят, по поводу плитки. Видите?
Клевая плитка, смотрится просто обалденно. Хочу заметить, даже прошу заметить, заказчик плитку клал сам. До этого он плитку никогда вообще не клал. Он просто спросил, какой клей, какая затирка. И сам. Смотрите. Швы минимальные просто. Резкость. Затерто просто. Офигенно затерто. Углы. Просто огонь. Все по горизонту. Все везде угол 90. Швы все просто. Примыкание потолка, ребят, смотрите. Все заказчик делал сам. Запил подрозетника. Смотрите, тоже заказчик. Все размечал, все сам делал. Полотенчик. Сантехшкаф. Тоже делал заказчик. Инсталляция, все. Ванна. Ванну делал заказчик тоже. Зеркало. Тут еще как бы не доделано, но зеркало тоже. Заказчик все вымерял сам. Все делал. Салют. Итак. Дальше что у нас? Кухня. Кухня. Подоконники, смотрите, какие клевые. Подоконники Мишка делал. Дерево. Косо с переходом. Перехода не видно, блин. Перехода не видно. Да что ж такое? Попасть в резкость не могу. Не попадает. Вот. Вот здесь стена была просто трешовая. Заказчик начал сам штукатурить. Потом понял, что ему это не надо, заказал машину штукатурку. Вот там, если Миша вставит отрывок. Миш, вставь отрывок, туда. Вот этот в том углу была такая бетонная фигня торчала, короче. И заказчик изначально я просил там облагородить, замазать, но мы его штроборезом располосили и перфоратором сняли. Все. Выровняли, подровняли. Перекрашивалось. Привет, монатики. На, иди, снимай дырочку. Оп. Ну, кумар какой. Да.
чтобы до туда долазить. Вот здесь перекрашивалось все несколько раз. Я вот здесь на туре стоял, я шел вот оттуда сюда, уходил. И так по кругу, когда шел, вот здесь, когда до сюда уже дошел, у меня с туры слетел шланг покрасочника. И задрал я вот эту стенку, и вот эту всю стенку я задрал. Это все перекрашивалось. Вот. Ну, в детской мы были, двери. Вот такие двери. С четвертью. Петля. Вот. Это все закроется, декорация какой-то там он хочет. Дверь. Короче, как-то так. Краска. Огонь. Тоже огонь. И вот это тоже огонь. Удочки. Два метра и метр. Палка от мустера. Тура. Короче, сейчас надо будет все собирать и вывозить. Вот эти двери. I know where you go when you're high. I know where you go when you die. I got the inside line on the truth. Got the inside scoop. I know where you go when you're sinking. I know what you hide when you're drinking.
Приехал я наконец-то. Вернулся. Заблудший попугай. Он обещал вернуться, не вернулся. Эх. Так. Ну что, погнали? Ага.